Всем привет, друзья! И в этом видео я буду делать обзор на логово моих друзей. Да, я давно не снимала Animal Jam, сейчас решила сделать такой обзорчик, надеюсь, они зайдут. Так, пригласим в старт, да. И поехали! Это логово Вики, как, по-моему, мне кажется, да, я зашла к Вики 880. Я надеюсь, она зайдет на это видео. И вот она стоит, кстати, да. Только она свой домик прибирает. Ну ладно, не буду ей мешать. А после тихонечко сделаем обзорчик на логово ее. Да, кстати, у меня подписка кончилась. Жалко, что я не могу тебе в магазинах ходить. Я так люблю класть бриллианты в магазинах чужих людей, потому что они иногда... Вот я знаю одну девочку, по-моему, Линка называется она, и она продает в своих магазинах очень дешево, очень дорогие редкие вещи. Я один раз у нее за 3 бриллианта купила редкую вещь, и даже за 1. И вообще, мне очень нравится это логово, какое у Вики. Я вот не могу только понять, какое это логово. Это... Ладно, потом посмотрю, где-то потом узнаем, что это логово у Вики. А пока вот такой вот обзорчик. Угу, красиво вообще. Красивые вещички в логове. У меня таких нет, вот. Да, интересненько очень. Так, что там пишут? Ну ладно, друзья, поехали к следующей девочке в логово. Но я вот подумала, где выход в ее логове? Друзья, если у вас есть логово, вы знаете выход вниз туда, то напишите в комментариях, буду рада и попаду в следующем видео. А пока, да, идем в следующее логово. Это логово Клары, как я помню, вот так вот. Да, очень красивое логово. Я много раз была в ее логове. Я не знаю, конечно, это, по-моему, пряничное логово. Вот так вот где-то. Надеюсь, она тоже зайдет на наше видео и посмотрит. Да, красиво у нее логово. Я тоже обязательно когда-нибудь куплю это логово. Мне оно нравится, я разузнаю, что это за логово. Если вы знаете тоже, напишите в комментариях, буду благодарна. И может, да, ваш комментарий попадет в следующее видео. Я постараюсь об этом. Вот так вот. Я вот сейчас выложила видео, что я сейчас ищу себя. Но я сейчас пока буду снимать игровые ролики. Вот так вот. Я надеюсь, вам они понравятся, и вы смотрите до конца. Вот так вот, красивое логово. Да, если вам тоже понравилось, пишите плюсики, или мне понравилось. О, лифт, красиво. Ну ладно, друзья, мы обсмотрели все логово, а пока поехали в следующее. Это, по-моему, логово Килуми, или Келуми, я не помню, где-то, да, Undertale, там один... Undertale мой друг есть, но мы потом в следующем видео, наверное, зайдем к нему в логово, к Undertale. Да, вот так вот. Красивое логово. Вот как они не жалеют тратить 15 или там 25 бриллиантов на свои шедевры. Это также и вроде бы как-то, тратить на такое пустяки. Ну, хотя, может быть, это не пустяки, вот так. Но вообще маленькое логово, но мы его смотрели, так что пойдем дальше. Это логово моей сестры в Хистанелем, она тоже снимает на этом канале, я решила, да, кто не знал, я все время говорю, что мы вдвоем снимаем, да, у нас 2 аккаунта, и мы на нем снимаем. Да, это я, Мейкленди, а моя сестра в Хистанеле. Вау, сколько у нее игрушек, молодец, сестричка, вообще. Так много игрушек, да, она коллекционирует игрушки и раздает их за хорошие вещи. Можете прийти к ней, и она, может быть, вам даст даже какую-то игрушку. Да, ник Фристанель. Фристанель. Вот так вот он выглядит, но пока поехали дальше. Это логово лучшего дружка. Я недавно с ним подружилась и решила, я сегодня с ним подружилась, и решила сделать сразу же на его логово. Конечно, потом мне говорил, что, да, он не успел обустроить свое логово, но я неожиданно решила сделать обзорчик, посмотреть, какой чистоте держит хозяева логова. Ну ладно, тут ничего нет, и поэтому пойдем дальше. У нас олень скакун. А это логово Лолошки. Да, очень красивое логово. Это, по-моему, овчарки, что ли, логово. Да, по-моему, так. Привет, да, Лолошка, привет. Я зашла сделать обзорчик на твое логово. Красивое логово, если честно. Да, если вам тоже понравилось. Все, если вам... Скажите, какое логово из этих вам понравилось больше всего в комментариях. Напишите, да, кого. Лолошки, лучшего дружка, Килуми, Фристанелли, Клары или Вики. Вот так вот. Скажите,
Да, тут озеро, кстати, есть. Вообще красиво все, очень, друзья, очень красиво. Мне нравится его логово. Да. Ну, извини, я просто сейчас снимаю. Я пока игнорирую тебя, я тебе потом скажу, что я снимаю. Да, вот так вот. Ну, красиво очень логово. Но пока поехали дальше. А на этом, друзья, всем пока. Кто не подписан, подписывайтесь, буду благодарна. Ну или посмотрите мои ролики до конца и ставьте лайк, я тоже буду очень вам благодарна. Спасибо за полный просмотр. Не забывайте, если вы играете в Animal Jam, посылать заявочки в стае. Жду вас, мой ник Калэнди. И писать комментарии. Всем пока!